любили черный цвет, все ходили в черный. Все, больше никакого другого цвета в одежде ребенок не видел. Ну и, соответственно, проецируется это все на свою жизнь. Да? А при пробе использовать цветовые какие-то там сочетания, никакого ну, результата не дает. Либо не было доступа к м, искусству. На картинах удивительные сочетания цветовые. Мы очень многое можем оттуда черпать. Либо никогда не был за пределами города. Природа ну, знаю, сама по такие, себе. Такие выпадки, такие, встречаются, может быть, даже редко. Природа сама по себе дает уникальнейшие вообще цветовые решения и подсказок там наибольшее количество. И знаете, ось, выходя из того, что вы сказали, хочется сказать, что если мы живем в этой местности, так, где ось так комбинуются фарбы, дуже они природно комбинуются, возможно, так само и женщины должны выглядеть, как вы думаете? на этом и основаны, например, как бы те мастерские, которые я даю, и те курсы, которые преподаю, они основаны на том, чтобы в первую очередь я просто заставляю обратить внимание на природу. Она дает массу подсказок. И даже если нет возможности там, да, свою палитру э, получить, заказать, я не знаю, там нет желания, то ответ, зная, э, какое у меня сочетание цвет волос, глаз и э, кожи, да, то есть к какому цветотипу я отношусь, можно точно так же обратиться в какую-то часть года и увидеть все свои сочетания, но только уже там на полях. В лісу, на грядках, головне світніках. знати, що хто ви, так знати Однозначно. ваш тип. Да. І це, мабуть, найголовніше, да. І знаєте, дуже часто плутають. Плутають один тип з іншим, тому що вони деколи схожі, десь в чомусь перетинаються, так. Пані Вікторія, ось я бачу, що ви також дуже звертаєте увагу на те, на ці на різні там відтінки? Так у вас є чудові в гардеробі там якісь там квіточки. Так як ви до цього ставитеся, взагалі як ви вважаєте, чи повинна жінка себе прикрашати ось таким чином? Так, чи повинна вона щось вносити таке свіженьке в свій гардероб? Я считаю, что сама, ну вот, очень важная часть жизни женщин ⁇ это творчество. И вот творить свой гардероб, творить вот аксессуары там, свои, своими руками. Вот я, например, преподаю мастерские, где женщины своими руками учатся создавать аксессуары. Да? И причем важно еще же, какого они цвета, какой они формы, да? чтобы это все гармонировало и подходило. Это, ну, это прекрасно, когда женщина... Дуже часто, ось ці такі ось 90 60 90 ось ці такі стереотип можна сказати, так він так щільно в наші голови так він ввійшов, що жінки зараз вже думають, що це ось це ідеальний стандарт краси, якщо він є. Цей ідеальний стандарт. Чи можна його якось зламати, і як вважаєте, чи це потрібно, і можливо, це спеціально було зроблено для того, щоб модельєрам було вигідно якось там створити одяг, той, який вони там шили, там так, і той одяг, який потім повинен був носитись? Ну я начну з того, що шістдесят то 90-60-90, це в общем-то, золотої січені, це фігура так називаємо пісочні часи. пропорционально равномерные да, вот части, переходящие в очень тонкую часть на уровне талии. Модельеры никогда не пользуются такой фигурой, потому что на самом деле это ну, сложно, это долго одеваемо. Поэтому девочки, которые ходят по, ходи, по подиуму, это в основном очень худенькие, на которых легко садится форма. Что такое ткань, что такое одежда? Это форма, одетая на тело. Да? Если говорить о стандартах, то к песочным часам можно привести любую фигуру. А бы вынотилька была стандартную так, чтобы не, мы нестандартную, Любую нестандартную фигуру мы можем очень легко привести к пониманию правильного золотого сечения или правильной пропорции. Да? Угу. Зная вот э, после цвета, зная форму и зная э, коррекцию, каким образом действительно, где мои пропорции находятся, да, вот в какой области, я не знаю, э, это у меня верхний тип телосложения или нижний, да, то есть более весомая часть сверху у нас или наоборот снизу, где у нас выступает животик, где не выступает. Мы, мы учимся корректировать это все к идеалу. І тоді у нас вже немає да, вот, э, э, девочек, які всі як одна діли керсетний варіант, хоча йде керсетний варіант тільки, да? так? Вас... Ну так, э, тобто, в принципі, треба э, щоб жінка намагалась бути ідеально гарною. Якщо в да, неї є ось та та можливість так виглядати, то вона і буде так виглядати. Э, дуже багато жінок не користуються своїми можливостями. или же ну, подражают кому-либо другому. То есть для меня не всегда понятно, почему низкопосаженные джинсы носят все подряд. Ось, бачите, тобто це ось, або та дань моді, про яку ми говорили, а что-то ильше? Ну, помимо того, что дань моде, так еще и вы понимаете, что если у нас что-то модно, значит, это продается во всех э, э, доступных магазинах для среднего населения страны. Если же, если же э, это, ну, как бы говорить, о коррекции фигуры, то должен быть всегда выбор угу. для разных. Я прошу, у нас есть все телефоны звонок. Давайте послушаем. Доброго вечера. говорите, под ласка. Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, у меня к вам такой вопрос. Бывает ли красиво одетая сексуальная женщина красивая, но она не нравится мужчинам? И бывают в вашей жизни случаи, когда никак одетая, никакая, но она покоряет мужчин? <связывая> <связывая> Дякую за запитание. Хороший Цикай, вопрос. Цикай запитание. Мы говорим о женской энергии, да, или о женском проявлении. Харизма еще есть. Да, é это вот можно можно назвать харизмой. Можно по-разному называть, но на самом деле это внутреннее состояние женщины. Конечно же, знаете, можно взять с улицы пацанку, которая в прошлом даже не знала, что такое женские, женская одежда. Она выросла в мальчиковом каком-то образе, переодеть ее и выпустить, она никогда не будет привлекать внимание. По одной простой причине она будет себя плохо чувствовать в этой одежде. Изначально внутренне нужно быть, конечно, женщиной. А для этого много не надо. Встать с утра и поверить. Посмотреть в зеркало Самое независимо, независимо от того, насколько вы хорошо или плохо выглядите, выспались или нет. Какой у вас возраст? Поверить в то, что вы женщина. Женщина, она родилась женщина, она умирает женщина. И об этом важно помнить всегда. Поэтому бывают такие случаи, когда нет результата после того, как, допустим, переоделись, только потому, что женщина не верит, что она женщина. Вот тогда включаются следующие какие-то этапы. А Прокупь Ваша думка? Что вы думаете с приводу о этого запитания, что только что нам поставили глядячи? А, ну бывает, конечно, что женщина одета не по цветотипу, да, но при этом она такая, э, вот действительно, столько у нее любви, и она столько любви дарит этому миру, что нас не приятно, очень приятно находиться рядом с людьми, которые теплые, энергичные, которые, ну действительно, вы вот, дарят людям себя. Да, такое бывает и Угу. И, конечно уже ну, это очень приятно. А, вы принесли с собой вот такие интересные а, тут а, а, за колером такцы, хустиночки, так. А, чи можете угу. вы нам продемонстрировать? Я бы хотела показать как раз вот работу цвета, то есть то, когда мы ошибаемся или не ошибаемся с выбором. Я не буду показывать всю процедуру от начала до конца, так, будь потому ласка, что тут... это длительно. Угу. Но покажу разницу. А, я хочу, чтобы вы обратили внимание на две зоны: зона вокруг губ. То есть это та зона, которая выдает, допустим, возраст, и зона вокруг глаз, которая выдает, там, устал человек, не устал человек. Угу. Мы сейчас просто посмотрим на, Вик на Викторию, она с удовольствием согласилась побыть моделью. Так, будь ласка. Да. Это платки, которые э, как бы существуют для того, чтобы определить цветотип, но никак не для того, чтобы носить эти цвета. Uh -huh. Это не являются носительными цвета. Это цвета, которые вызывают вот этот наибольший рефлекс кожи, да, наибольшую реакцию. Поэтому не надо смотреть на цвет, потому что иногда у меня клиенты просто говорят, я такого не ношу, ни в коем случае, я красный вообще не вижу. за зараз мы еще бачим Смотрите, смотрите на лицо. Насколько э, меняется лицо, когда я буду вот, прикладывать или убирать те или иные платочки. Да? Это просто как бы, работа цвета. Что сейчас мы видим? Юля, что вы видите? Вы знаете, я не знаю, червоный, червоны, мне кажется, что вам не дуже лечит червоный. Смотрите Можливо... не на то, как идет или не идет. Опять, обращаю внимание на... То Э, мне кажется, что перед тем, той колер, который был перед тем, он вам лечит больше. Чем быть, я помыляюсь, потому что могу быть фахивцам безразумелище. Об... Обратите, Обратите внимание, опять-таки, под глазами, хорошо, вот вокруг глаз, угу. насколько работает там. Так, тобто стало свіжіше, нібито, мені так здалося. Світліше. Світліше. Так, так. За класами, тобто да? за рахунок того, що змінився колір. Так, да, помінився угу. цвіток. Я сделаю тогда вот такой отаку. У нас залишається не так багато часу, тобто ми можемо зараз зробити якісь висновки так, з допомогою того, які хустинки ну, у нас ще этих, є. За що за, за цвітів да, ми определяємо на самом деле, реакцію кожи. Uh, определив реакцию кожи, я четко говорю, к какому цветотипу относится uh, человек. Uh, как только понимаем, какой цветотип, мы корректируем фигуру, мы учимся одевать правильно на себя, правильную одежду, правильную форму, и тем самым мы всегда и тем самым мы выглядим идеально, привабливо, и завжди залишаем с женщиной, да. завжди залишаем с очень хорошими. Дуже дякую вам, что пришли сегодня до нас в студию, что до нас приехали у Днепропетровск. Дякую Спасибо, вам, большинка. до побачення. До свидания.